Приветствую вас. Песков хотел лизнуть вонючую задницу старого пердуна в лодке Путина. Лизнул. И получилась обалденная дурня. Значит, что заявил спикер президента, точнее псевдо президента Российской Федерации? Что оказывается, Владимир Путин последний президент Российской Федерации. После, ну когда этот подонок сдохнет или его убьют, Российской Федерации не будет. Все. Вот так вот. Так что быстрее надо его прикончить и не будет Российской Федерации. То есть Песков сказал то, что я говорил, другие говорят, что да, действительно, Путин довел или доведет, скажем так, Россию до полного развала. Вот такая ситуация. Хотел вылезать в жопу, хотел. Получилось! Не, по большому счету действительно Путин запустил процесс развала Российской Федерации. В Кремле это четко понимает. знают. Они пытаются спасти ситуацию. Пытаются. Одна из моделей затянуть войну, максимально затянуть, чтобы как можно больше жителей Российской Федерации погибли. И тогда уже, что называется, достичь такое, ну... Знаете, бывает такая уже агония, когда людям уже все равно развалим, не развалим, все. И вот они действительно хотят вести такой агонию, когда уже любая негативная информация не воспринимается. Россия проиграла, армию разбили, плевать. Ну, то есть вы поняли, вот какая стоит цель. По этой причине, да, действительно, постоянная мобилизация, постоянная. Но ну, вот уже больше полмиллиона граждан Российской Федерации погибли. Причем скоро будет 600 тысяч. Я так понимаю, потом со временем дают до, до миллиона потерь. Да, миллион потерь. Да, плевать, типа. Россия большая, пускай погибает. Да, это есть. Не, действительно, поймите правильно, процесс развала Российской Федерации, как раз Путин запустил этой войной. Но ну, он очень надеялся, что он победит, он проиграл. И действительно, в Кремле это происходно понимает. Они боятся бунт. Они происходно видят, что сепаратистские тенденции до этого в России довольно сильные. Вообще, что такое Россия? Это такой колос на глиняных ногах, когда абсолютно абсурдные ну, как бы регионы объединены. Да, пока ты их кормишь, прекращаешь кормить. ну по этой причине, почему и модель российской власти построена, забирает все в Москву, а дальше, грубо говоря, подкармливают вот эти вот регионы, чтобы они ну, так не сильно бунтовали. Ну, по большому счету, вы них уже меня поймаете, что Чечня, уже не является частью Российской Федерации. Она абсолютно независимая. Про это э, она требует постоянно от Кремля денег, денег, и Крым дает, боится. Но вот сейчас ситуация получилась забавная. То есть, как в свое время московские цари платили крымскому хану, крымский хан причем был вассалом, он не был независим. Но ему платили, платили, чтобы, ну, это самое. А сейчас э, Российская Федерация платит Чечне чтобы, ну, хоть, что-нибудь, хоть как-нибудь, что как да. Вот такая ситуация, да, говорит, ну, очень. Ну, вы же понимаете, другие регионы ж смотрят на все это, у них тоже такие сепаратистские тенденции, да, мы чем хуже. И мы хотим быть такими, как Чечня, да, это есть. И по этой причине я говорю, что в Кремле и боятся, боятся, что это все приведет к развалу. И как раз тут, Псков прав, это старый пердун Володька Путин последний после этого Российской Федерации не будет. Ну, будет Московия, будет Чечня, Башкирстан, Татарстан, еще что-то угодно, но не будет действительно Российской Федерации. К этому все идет. Ну, понятное дело, что вы скажете, когда? Ну, подумайте, порешайте. Песков про это не сказал, когда. Ну, понятное дело, что э, тут же все же говорят, что вот, надо сплотиться вокруг старого пердуна, не дать ему это самое. Другие говорят, надо его скинуть и так дальше. Ну, всегда так. Вообще, понимаете, ситуация, э, вот, история, она же проходит разные этапы. Да, была Российская империя, большая громада, но она же образовалась тоже ж не за день. Потом, естественно, вот эта вот февральская революция и так дальше, она развалилась. Но тут, что называется, большевики на штыках создали новую Российскую империю, называли правда СССР. Но это развалилось. История всегда исправляется выше. Всегда. Я говорю, на штыках можно создать. Вообще в истории таких случаев было очень много. Ужасно но когда действительно вот империя разваливается, а ее там, ну, та же самая Византийская империя. Ведь понимаете, это осколок Римской империи. Но она действительно пережила, что называется, очень долго. Да? Но история исправилась. Византийскую империю уничтожили. Хотя, обращаю ваше внимание, официально Византийская империя называлась не Византийской, а Римской империей. Да, да, столица был Царьград, Константинополь, как угодно называйте. Но официально они нет, нет, мы никакие не Царьград, мы никакой, мы Римская империя. Да, да, Самое интересное, что когда вот османы захватили вот эту Римскую империю, они официально Османская империя называлась Римская империя. Да. Не Мало того, ну, были такие идеи турецких султанов взять Рим и восстановить. Да, серьезно. Абсолютно. Трое что не говорит, что настоящая Римская империя, а это вот мусульмане. Ну, так, так же, как видите. Ну, вот тоже Османская империя была довольно большая, развалилась. И сейчас, да, ну, время от времени в Турции поднимает, вот вот пан, турецкая империя, ну, она уже все там. По большому счету и российская империя так тоже должна была развалиться. Ну, на кусочки, кусочки, кусочки. И остаться небольшой анклавчик, который вот вы называли там Москве. Но в результате, скажем, различных исторических событий, ну, затормозилась. А сейчас, да, Российская Федерация идет в стадии развала. Поймите правильно, для истории 100 лет это одно мгновение. <laughs> Говорю, в истории из масса случаев, масса случаев, когда э, вот, происходит событие, потом э, как бы такой зигзаг истории, и лет на 200 оно замораживается, а потом обратно идет двиг, двигается правильно. Говорит, как же, так ну что эти 200 лет для истории? Ничего. Не, ну действительно, для истории это вообще ничего не значит. Для истории 100 лет это, ну... Вообще история человечества миллионы измеряется каких-то <laughs> 100 лет. Это. Так и здесь, да, действительно, сейчас мы наблюдаем развал Российской Федерации. В этом нет ничего такого ну, необычного, это нормально, вот, называется диалектический, э, диалектическое, <laughs> диалектическое развитие, когда на смену одно приходит другое. Ведь понимаете, на сегодняшний момент ну, в таком виде Российская Федерация существовать не может. Она действительно развалится, создается новое государство с новой историей, с новыми президентами. Да, да. Скорее всего, будет какая-то часть мусульманских государств. Ну, Чечня однозначно там. Башкирстан, Татарстан, скорее всего, захочет. Ну, вот у них там, скорее всего, будет такая более мусульманская. Вообще тут поговаривают, но есть такие идеи, что будет создан так званый восточный халифат. Ну, не знаю, насколько это реально. Да, мусульман сейчас в России очень много, и мусульманское движение довольно сильно. По этой причине, да. А какие-то действительно регионы будут, ну, тот же самый Санкт-Петербург, какая-то там. Не, возможно, ситуация, что действительно жители Санкт-Петербурга и Ленинградской области захотят войти в состав в Финляндии, это абсолютно рано. Да. Вернуть историческую справедливость. Да, да, да. Я говорю, что в истории такие, ой, случаи. Ну, вы знаете, Дальний Восток, конечно, то идет Китаю, сейчас Китай постоянно вот заявляет, выступает, карты публикует, это тоже интересно, публикует карты, где название не Владивостока, а Китайский, Хабаровс, да. Ну, в свое время действительно во времена империи Цин большая часть Дальнего Востока входила в Китайскую империю. Ну, во времена империи Хань можем вспомнить. Ну, вообще, понимаете, какая ситуация? Вот вы знаете Римскую империю. О, да, Рим. Но вы не знаете империю Хань, хотя она по размерам, по величию, по мощи, ну, где-то была, наверное, да, где-то даже, наверное, сильнее Римская. А может, была такая. Самое интересное, что она тоже пережила развал на западную, восточную империю Хань. Представляете? И восточная существовала дольше, чем западная. Видите? Повторение. Так, действительно, считается, что во время империи Хань, ну, скажем так, вот это да, Якутия, Байка, Байкал, это было ее владение, да. Она этим гордилась, что ну, весь, ну, практически Дальний Восток, вот большая часть Дальнего Востока входил в состав, ну, как вассальной зависимости от империи Хань. Так что здесь может повернуться. Я говорю, что в истории Китая эта империя, она считается такая, ну, вот как римская история, как римская империя в истории Европы, а в истории Китая империя хан. Так что как видите. По этой причине согласен, действительно. После Путина, а его скинуть я так понимаю довольно быстро, Российская Федерация существовать не будет, будут нормальные страны. А кто спорит что? Ли? Нет, никто не спорит. Благодарю за внимание. вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось -то зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку спонсорство і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває це перш за все для тих спонсорів, які хочуть... Подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритися. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і основне. Клуб економічної мудрості це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.